Это небольшая перемена, но площадь возле первой школы заполнена молодежью. Школьники и студенты учебных заведений города собрались для важной встречи. В Армянск приехал евроавтобус. Для молодого поколения это существенное событие. Именно сегодня можно воочию увидеть представителей разных европейских стран. И не только увидеть, но и пообщаться с ними в неформальной обстановке. Это международный проект, который стартовал в Варшаве на параде Шумана, который делает по Украине 8 остановок. В Крыму такой проект впервые. То есть символично, что город Армянск, в Крым, встречает э, такого уровня проекта, так как европейцы, которые едут на борту автобуса, их 12 человек из разных стран, приехали познакомиться с ребятами, обменяться с ними опытом, провести водные тренинги по мобилизации громады, по знакомству с Европейским Союзом, по взаимодействию с властями, мобилизировать общество. 12 молодых европейцев впервые посетили степные просторы автономии в рамках проекта «Евроавтобус». Их главная миссия – общение с молодежью Украины. Оно прошло интересно и неординарно. Для школьников и студентов подготовлены тренинги на разнообразную тематику. Журналисты волонтерство, интернет и так далее. Во время встречи состоялась презентация социальных проектов горожан. Наша миссия просто. Не стосуется политики, не стосуется экономики, интересов, ничего. Только спілкування с людьми. То, то что мы делаем конкретно? Мы ведем тренинги, семинары в школах. Мы ведем круглые стари с авторитетами, с владами в других местах, где мы, мы будем и мы були. Skladomi prosto spilkujemo se, je razni okozi, šel poznoti se osebisto z ljudmi in pač črnati in stvoriti nekaj projekti. Naprimer, jaz eh, provođujem trening prožurnalistike, to je ja, ja, žurnalisti, ki je ja znal izkazati in stvorili po prednjih zubinkah taki projekti. Pro... Журналистику, например, блоги, например, газеты и в, в этот же день жители и гости города приняли участие в праздновании Дня Европы. Им была предоставлена возможность поупражняться в знании иностранных языков, поиграть в подвижные игры. Всем желающим были розданы карты местности, на которых горожане изображали наиболее интересные, по их мнению, объекты Армянска. Как отметили представители Евроавтобуса, в дальнейшем на этих территориях возможна реализация презентуемых местной молодежи проектов. Иностранцы были размещены в семьях горожан, что дало еще больше возможностей для сближения украинцев и европейцев. Общаемся и на русском, и на английском, потому что учит только русский язык. Вот. Ему очень важно общение на русском языке. Блин, тоже. Да, он очень любит путешествовать сам. И ему очень интересна сама культура и сами традиции Украины. Вот. И сама именно система образования, то есть наша политика, искусство. В общем, все, что касаемо Украины. И как он считает, что украинские к... люди, я они наиболее больше расположены к общению. С ними проще найти общий язык. Евроавтобус выехал из Львова 9 мая. Остановками выбраны 11 городов и сел страны. Конечным пунктом станет столица Украины Киев. Ее европейцы посетят 27 мая.